И никакая 40-градусная жара не помешала приготовить мне это блюдо, рецепт которого я, как обычно, увидела перед сном в запретграмме. А нужно очистить, натереть картофель, добавить яйцо, соль, перец, муку. А еще нужно было натереть одну луковицу, но я так спешила, что забыла. Выкладываем массу на сковородку и жарим с двух сторон. Убираем лепешку, и теперь нужно будет обжарить грибочки. Жарим их до красивого золотистого цвета, вливаем сливки, добавляем соль, перец по вкусу и аккуратненько сверху выкладываем на драник, посыпаем натертым сыром, зеленью, и можно пробовать. Это просто восхитительно вкусно. Обязательно сохраняйте идею, а за лайк и подписку благодарю от души.